Валентина Ивановна, уважаемые члены Совета Федерации, хотелось бы выразить особую благодарность за приглашение на данное мероприятие и сказать спасибо за вклад в создание российской антиотмывочной системы, основой которой является федеральный закон 115. И благодаря поддержке Верхней Палаты парламента за последние 3 года принято 17 федеральных законов по данному направлению, существенно повысивших эффективность деятельности ее, а также соответствие международным стандартам. В то же время хотелось бы отметить, что меньше года осталось нам до новой оценки национальной антиотмывочной системы России международным сообществом. Если до недавнего времени взгляд на Россию носил технический характер, принятые для соответствующие законы, выстроенные взаимоотношения между участниками антиотмывочной системы, то теперь мы должны продемонстрировать группы финансовых мер борьбы с отмыванием денег ФАТ, эффективность того, что мы создали и как действует этот механизм на государственном уровне. Начиная от финансовых организаций, которые представляют сведения о подозрительных операциях, до судебных органов, выносящих приговоры о конфискации преступно нажитых доходов. При оценке эффективности ФАТ руководствуется анализом определенных результатов, которые демонстрируют уровень защищенности финансовой системы страны и экономики в целом. Остановлюсь на некоторых из них. Национальная антиотмывочная система должна, первое, выявлять преступления, второе, блокировать, арестовывать преступные доходы, изымать, конфисковывать их. Это задачи пресекающего характера стояли всегда перед нами и стоят до сих пор. Однако система, на наш взгляд, считается эффективной тогда, когда в ней действует механизм препятствия проникновения грязных денег в экономику страны. Данный подход в целом одобрен другими странами и поддерживается ФАТ. Как же строится такая работа? Одним из основных элементов антиотмывочной системы являются финансовые организации и посредники, начиная от банков и заканчивая нотариусами и адвокатами. Благодаря в том числе и вам на сегодняшний день создана законодательная база, которая дает возможность банковскому и небанковскому сектору либо не пускать сомнительные преступные средства в экономику страны, либо не дать изъять бюджетные деньги в корыстных целях. Запущенный механизм 134-м федеральным законом, который дает банкам право применять заградительные меры в отношении клиента, отказать в проведении операции, расторгнуть отношения в случае сомнений, на сегодня показал существенный результат. Только в 2016 году в обслуживании было отказано порядка 350 тысяч клиентов, что позволило не уйти в тень около 300 миллиардов рублей, имеющие сомнительное происхождение. Стоит отметить, что большая часть из этих отказников, юридических и физических лиц, в дальнейшем банки не обращались, что позволяет сделать вывод о том, что это были так называемые фирмы-однодневки. С 1 января 2017 года банк запустил механизм доведения списка таких лиц до финансовых организаций. Эта мера призвана в дальнейшем значительно сократить количество подозрительных операций и их потребителей. Эффективность финансовой организации как элемента системы противодействия отмыванию преступных доходов и финансирования терроризма определяется показателями законопослушности в части соблюдения требований законодательства. Поэтому нам особенно важно поднять уровень законопослушности финансового сектора. В качестве одного из вариантов решения этой задачи службой запускается проект так называемого личного кабинета. Кредитная и некредитная организация пока в добровольном порядке имеют возможность посмотреть на себя глазами надзорного органа, понять, чем надзорный орган руководствуется в оценке конкретного юрлица, узнать, какие меры нужно принять, чтобы не оказаться в зоне незаконопослушности. В автоматическом режиме формируется ряд показателей, с помощью которых определяются области повышенного риска. В настоящее время к личному кабинету подключилось около 30 тысяч заинтересованных пользователей, в том числе организации и лица с особым правовым статусом. Это адвокаты, нотариусы, аудиторы. Что же дает им, кроме повышения законопослушности, которая, кстати, выросла на 20% с момента запуска проекта, какую пользу? Первое – это обратная связь, то есть участник личного кабинета видит, как государство оценит его. Второе – это возможность получить дополнительную информацию о новых рисках и о конкретном секторе экономики и сообщить о своих рисках. А также возможность получать материалы обучающего характера, последние новости в сфере противодействия отмывания денег и терроризма. Но кроме этого, дистанционный контроль снижает, на наш взгляд, коррупционные риски, возникающие в ходе проверок. В настоящее время план проверок ведомств в основном формирует уже машина, программа. Администратор только контролирует ее. Стоит отметить, что кроме открытой части,
публичной части, у нас еще есть два раздела. Раздел, позволяющий увидеть вовлеченность финансовых организаций в теневые схемы, и раздел, показывающий причастность к криминальной деятельности. Этот проект мы уже представили на международных площадках, и он вызвал большой интерес со стороны контрольных и надзорных органов других стран. Чтобы проект заработал в полном объеме, нужно обязать кредитные и некредитные организации на законодательном уровне стать пользователями личного кабинета, и здесь нам нужна ваша поддержка. В 2016 году запущен еще один проект, так называемый Совет Комплайенс. В его состав вошли представители кредитных и некредитных организаций, отвечающие за исполнение антиотмывочного законодательства, а также эксперты от Центрального банка и правоохранительных органов. Данная площадка дала возможность подготовить ряд конструктивных предложений, позволяющих более точно классифицировать признаки, указывающие на необычный характер сделки. Новые индикаторы показывают не просто сам факт необычности перевода денег, но это отражает конкретные модели криминального поведения, допустим, боевика, террориста или модель коррупционера. Такой подход, на наш взгляд, способен внести и в лучший режим работы как раз в систему внутреннего контроля финансовых организаций. Результаты нашей совместной работы с Центральным банком, ФСБ, МВД и Следственным комитетом позволили ликвидировать 12 так называемых теневых площадок. Общая сумма денежных средств, выявленных в схемах по обслуживанию сомнительных потоков, составила более 63 миллиардов рублей. Только в работе по одной из таких площадок, объединяющей 9 банков, было организовано взаимодействие с правоохранительными органами и финансовыми разведками 4 стран. Это позволило выявить ряд зарубежных активов. Следственный комитет через решение суда уже наложил арест на часть из них, яхты, гостиничные комплексы. Материалы службы, направленные в Центральный банк, были использованы при отзыве лицензию 55 банков, 35 из них за нарушение антиотмывочного законодательства. Активная работа по борьбе с обналичиванием, использованием организации, ведется с организацией Роскомнадзора в рамках Почты России. В частности, только через систему Почты России нам удалось совместно снизить объем обналичивания почти в 10 раз, до 6 миллиардов. Еще один сектор контроля со стороны ФАТ и, соответственно, национальной антиотмывочной системы – это реальная экономика и ее декриминализация. Серьезным результатом в этом направлении считаем организованную совместно с Министерством обороны, Счетной палатой, Банком России работу по гособоронзаказу, а также по контролю за операцией компаний с государственным участием. И это благодаря принятию соответствующего федерального закона дополняет данное направление целый комплекс антикоррупционных мер. По сути, гособоронзаказ стал для нас полигоном для отлаживания принципиальной новой системы государственного контроля за расходованием бюджетных средств. В 2016 году мы наработали целую практику предупреждения хищений за счет своевременного информирования ведомств и уполномоченных банков для принятия превентивных мер. В результате на ранней стадии совместно с другими участниками системы контроля удалось сохранить средства и предотвратить хищение на общую сумму 5 миллиардов рублей. А сумма возмещенного ущерба составила порядка 400 миллионов рублей. С помощью нашей информации ФАС в России выявлен и доказан самый массовый в России картельный сговор при проведении торгов на поставку вещевого имущества для нужд силовых ведомств. Доказал свою эффективность механизм контроля с привлечением уполномоченных банков. Его введение позволит предотвратить вывод денежных средств из закрытого контура на цели, не связанные с использованием ГОС, на общую сумму порядка 19 миллиардов рублей. Один из факторов успеха и предотвращения хищения бюджетных средств, выделенных на гособоронзаказ, это вовлечение головных исполнителей в систему контроля, в том числе в создание единых казначейств в государственных корпорациях и компаниях. В настоящее время выстраивается взаимодействие практически со всеми такими компаниями. Сегодня во взаимодействии со Счетной палатой, Федеральным казначейством, налоговой и антимонопольной службой выстраивается работа по линии проекта «Госфинконтроль», который предусматривает контроль за госзакупками, в целом включая обоснование цены на этапе планирования федерального бюджета. Наш главный рабочий инструмент – это сообщение сомнительных операций. На основании их в прошлом году было проведено порядка 40 тысяч финансовых расследований. И нужно отметить, что данный механизм работает на эффективность. Введен новый такой фактор взаимодействия с правоохранительными органами, как риск ориентировки. Более 800 уголовных дел с участием материалов Росмониторинга переданы в суд. Вынесено более 500 обвинительных приговоров. Это почти в 2,5 раза больше, чем в предыдущий период.
Если говорить об основной направленности возбуждаемых уголовных дел в разрезе отраслей экономики, то кредитная и финансовая сфера лидирует на сегодняшний день почти 33%. Дальше идут госзакупки и коррупция. И все эти три направления являются объектом нашего внимания. Какие же результаты нам удалось совместно с правоохранительными надзорными органами и счетной палаты получить в прошлом году? Сохранено денежных средств порядка 130 миллиардов рублей, из них бюджетных 96. Возвращено денежных средств 47 миллиардов рублей, в том числе в виде конфискованного имущества и возмещенного ущерба по уголовным делам порядка 17 миллиардов. В этой аудитории нет необходимости пояснять, насколько важны эти результаты для бюджетной системы всех уровней публичной власти. Хотелось бы обратить ваше внимание на участие в антикоррупционных мероприятиях, которые тоже принесли свои результаты. Возбуждено с участием материалов Росмониторинга 380 уголовных дел, почти 130 передано в суд. Позвольте привести пример несколько. Материалы финансовых расследований совместно с ФСБ России были использованы при принятии руководителем одного из регионов решения об увольнении своего заместителя. Предотвращено хищение 1 миллиарда рублей госконтракта, заключенного предприятием подконтрольному данному должностному лицу. Контракт расторгнут. Еще один пример. Из подразделения финансовой разведки Европейского государства мы получили информацию о крупных активах граждан России в зарубежном банке. Оказалось, что он племянник, не имеющий отношения к бизнесу, губернатора. А 15 миллионов долларов были внесены наличными на его расчетный счет в российском банке неким третьим лицом по доверенности. Информация сейчас проверяется. На наш взгляд, наиболее актуальным направлением развития антикоррупционной работы является арест и конфискация имущества. Пока что конфискация, как одна из мер пресекающего характера, не работает в полном объеме. В качестве примера можно привести данные судебного департамента. Только около 5% дел по взяткам заканчивается конфискацией. Наиболее важным шагом нашего законодательства могла бы стать возможность обращения в доход государства имущества государственных и муниципальных служащих, в отношении которых не представлено сведения о его приобретении на законные доходы. Еще один сегмент важный для ФАТ, который они держат в зоне контроля, это противодействие финансированию терроризма. Росмониторингом, ФСБ России с привлечением экспертного потенциала Совета комплайенса, о котором говорилось выше, запущена модель финансового поведения террориста. Совокупность критериев, по которым можно выявлять потенциального боевика. Это позволит активизировать как раз поступление информации Росмониторинг по данным сообщениям. В 2016 году начал свою работу межведомственная комиссия по противодействию финансированию терроризма, которая во внесудебном порядке заморозила активы 176 лиц. В целях противодействия финансированию международного терроризма в 2016 году проведена операция «Барьер», в ходе которой отработано более 3500 подозреваемых лиц, имеющих отношение к ИГИЛ. Совместно с партнерами, входящими в состав Совет глав подразделений финансовой разведки стран СНГ, по инициативе России операция «Барьер» запущена и на этой площадке. В результате взято в проверку более 1000 лиц и установлено более 800 лиц, имеющих повышенные риски, связанные с террористической деятельностью. В результате совместной отработки удалось скрыть финансовую активность около 140 членов террористических организаций и выявить порядка 50 человек, находящихся в межгосударственном розыске. Результаты этой работы неоднократно докладывались на международных площадках, в том числе в декабре 2016 года в контртеррористическом комитете Совета Безопасности ООН, на который директор Росмониторинга, он же председатель Евразийской группы, был приглашен выступить с докладом о лучшей практике. А в феврале этого года на заседании форума глав финансовых разведок ФАТ, где методики, одобренные российские методики, получили высокую оценку. В то же время необходимо отметить, что исламское государство, потеряв значительную долю своих доходов от торговли нефтью, меняет свою тактику. Во-первых, сокращается поток новых боевиков в зону конфликта. Боевики переведены в режим ожидания. Они рассредоточены на территории своих стран проживания до особого распоряжения от лидеров ИГИЛ. Террористы покидают зону конфликта, вливают в среды беженцев, в том числе по поддельным документам. В одной только Сирийской республике исчезло порядка 12 тысяч бланков паспортов, которые оказались в руках террористов. Часть из них удалось обнаружить в ходе операции «Барьер» в разных странах. И идет перевербовка боевиков в лагерях беженцев. Имеющие террористические организации,
другими не имеющие отношения к ИГИЛ. Кроме того, эксперты ФАТ обратили внимание на активное участие в финансировании терроризма благотворительных фондов и некоммерческих организаций. И средства идут как в сторону конфликта, так и в сторону режима спящих организаций. Еще один сегмент, на который хотел бы обратить ваше внимание, и на что обращает внимание ФАТ, это уровень профессионализма всех участников национальной антиотмоечной системы. Ну, если позволите, минутки 3 мне еще, да? Сколько вам еще нужно? Минуты 3. Пожалуйста. Спасибо не возражаете, большое. коллеги? Пожалуйста, Юрий Анатольевич. Как я сказал, это уровень профессионализма для всех участников национальной антиотмоечной системы. От рядового сотрудника комплайнс-подразделения банка, занимающегося мониторингом сомнительных операций, до судьи, рассматривающего дело по отмыванию или финансированию терроризма. Созданный по распоряжению правительства Международный учебно-методический центр финансового мониторинга, учредителем которой является наша служба, на сегодняшний день превратился в базовый учебный центр для стран евразийского пространства. Зная ваше внимание к вопросу обучения иностранных студентов Российской Федерации, могу доложить, что за период его существования через обучающие программы прошло более 10 тысяч человек, в том числе 2500 граждан зарубежных стран. На базе центра создан сетевой институт, объединяющий более 20 вузов российских и стран ЕАГ и БРИКС. В прошлом году он отметил свое 3-летие. Ежегодно около 130 студентов иностранных пополняет ряды данного вуза. Нужно отметить, что мы запустили специальный профстандарт «Специалист по финансовому мониторингу». Студенты сетевого института, как правило, московские, защиту проводят непосредственно в нашей службе. И нужно отметить, что очень качественные работы, в частности, 2 работы мы предлагаем выпускников этого года, Китай и Киргизстан, вынести на рассмотрение на пленарное заседание ЕАГ. А защита иностранцев проводится в режиме видеоконференции, и представители тех стран и тех ведомств, которые отправляли, ведут непосредственный диалог со своими защищающими студентами. В 2016 году на базе сетевого института проведено 2 международные конференции. На сегодняшний день совместно с 5 академическими институтами Академии наук наш международный учебный центр и сетевой институт работают над концепцией комплексного плана научных исследований. Это позволит объединить единым замыслом, консолидировать усилия органов финансового мониторинга. Наш опыт работы как раз по повышению профессиональной подготовки привлек внимание ФАТ, и в ближайшее время, в апреле, мы проводим совместное заседание экспертов ФАТ и семинар по оценке рисков, который планирует посетить президент ФАТ, как раз с ознакомлением лучшей практики и предложением наших подходов на площадке ФАТ. Все вышевысказанное должно доказать зарубежным проверяющим эффективность нашей антиотмывочной системы. Сделать это будет непросто, учитывая предвзятое отношение к России в условиях санкций. Международное сообщество смотрит на финансовые потоки, исходящие из России, разглядывает наши операции буквально под микроскопом. Поэтому сегодня, как никогда, мы стараемся трезво оценить наши возможности. Ставя целью защитить интересы страны на внешнем и внутренних фронтах, можно снова повторить, что нынешний 2017 год должен стать для нас годом эффективной работы совместно, конечно, с вами, законодателями. Спасибо за внимание. Спасибо, Юрий Анатольевич, за очень обстоятельный доклад. Переходим к вопросам. Сергей Николаевич Рябухин, пожалуйста. Спасибо, Валентин Ивановна. Уважаемый Юрий Анатольевич, вот за 15 лет деятельности служба вошла в 5 самых сильных финансовых разведок российского мира. И в этой связи у меня вопрос. Вот в связи с последними очень шумными отзывами лицензий банков в прессе звучат астрономические цифры вывода денег топ-менеджерами и собственниками. В частности, вот последние 3 марта события, связанные с отзывом лицензий 3 банков в Татарстане. Вот в этой связи, вот есть ли у вас возможность предотвращать эти потери вот вашими инструментами, вашими силами? И каков ущерб вот от этих потерь лицензий? Спасибо. Спасибо большое за вопрос. Действительно, очень большая, серьезная проблема, и мы постоянно на различных площадках стараемся обсудить ее и найти какое-то совместное решение. Что касается Росмониторинга, я, безусловно, не снимаю с себя ответственности, что мы несем в определенной степени, так же, как и другие ведомства, за отток и вывод капитала за рубеж. Но хотелось бы обратить ваше внимание, что в основе своей мы все-таки стараемся выявить,
а должна сработать вся система, все элементы системы, и правоохранительные органы, и Центральный банк. И, конечно, те органы на местах власти, которые используют эти банки. Только тогда совместно мы сможем каким-то образом решить. Да, в определенной степени мы видим, начинаются некие операции по выводу капитала. Мы предпринимаем меры, но нужно сказать, что преступный мир, он, наверное, иногда опережает нас и уходит с новыми видами операций, с новыми видами преступлений, с которыми мы не сталкиваемся. Вот последнее могу сказать на сегодняшний день, что используется очень активно. Это использование судебной системы. Когда приходят два юридических лица, физических, неважно, и соглашаются в суде о том, что один должен другому, и переводятся деньги на счет за рубеж. На сегодняшний день сумма вот по таким уже приговорам, вынесенного решения суда, по нашим данным, где-то несколько десятков миллиардов. Мы работаем плотно с судом, но, оказывается, нет до конца возможности у суда переместить в другую плоскость решения. Потому что, как правило, это подкрепляется либо решением суда зарубежной инстанции, либо это решением третейского суда. И вот таких новых форм, новых методов находится очень много. Для решения этой задачи мы попытались запустить проект и подключили к этому ФАТ и международное сообщество, даже создали специальную рабочую группу на площадке ФАТ, которая бы позволила выявлять вот этих финансовых посредников международных. Потому что интересная вещь, когда мы проанализировали денежные потоки, уходящие за рубеж, то увидели, что от разных преступлений денежные потоки проходят через разные страны, через разные финансовые организации, через разные финансовые посредников. То есть выискиваются те благоприятные маршруты, где законодательство той или другой страны позволяет это делать. И в одиночку решить эту задачу невозможно. Поэтому создание специальной рабочей группы в определенной степени и на международной площадке даст возможность нам сдерживать. Я хочу сказать, что к этой решению задачи подключились США, Канада, Франция, Китай, Испания, Нидерланды. То есть большое количество стран, ведущих стран экономик, как раз включаются в этот механизм. Они понимают, что в ряде стран, в ряде случаев эти страны являются либо транзитерами, либо странами финансовыми гаванями. Но им бы очень не хотелось, чтобы Россия или какая-то другая страна обвинила в том, что они являются участниками отмывания преступных доходов. Поэтому вот механизмы постоянно изыскиваются новые у преступного сообщества, и мы постоянно ищем эти методики. Те инструментарии, которые есть у нас, они позволяют на раннем этапе выявить часть, и мы сразу передаем правоохранительные органы, и я называл цифры уголовных дел, мы сразу передаем в Центральный банк или уполномоченные банки. Мы ввели даже такой механизм, как я сказал, рискоориентировка. Это нет еще признаков состава преступления, мы просто говорим о риске. Но мы должны включить этот механизм все участники, все в равной степени должны сказать, что нужно еще сделать. Спасибо. Владимир Владимирович Полетаев, пожалуйста. Спасибо большое, Валентин Ивановна. Уважаемый Юрий Анатольевич, в настоящее время очень большое количество новых технологий, которые развиваются именно в финансовой сфере. Это такие, как и блокчейн и криптовалюты. Безусловно, прогресс очевиден здесь, и мы видим, что новые технологии несут с собой как элементы прогресса, но в то же время и существуют элементы и скрытые угрозы и вызовы. Поэтому вопрос заключается в следующем. Способны ли и отслеживают ли ваши сотрудники Росфинмониторинга технические инновации в финансовом секторе? И готовы ли вы, если потребуется, внести какие-то изменения в законодательную базу страны, а также в модернизацию правовых институтов для того, чтобы обеспечить безопасность нашего финансового рынка? То есть вопрос синхронизации технологий, безопасности и законодательства. Спасибо. Спасибо большое за вопрос. Мы попытались проанализировать, как использует преступный мир новые технологии, и увидели, что разные виды преступлений используют разные виды технологий. Но самое удивительное, что серьезные преступники с крупными денежными средствами, с серьезными операциями, как правило, новые технологии не используют. Доверия к ним нет. Значит, говорит о том, что все-таки не все там так просто.
и требует действительно контроля и урегулирования. Не только со стороны государства, но и раз преступники так осторожно относятся. На наш взгляд, в чем здесь основная проблема? Самая главная проблема, и на что делает упор ФАТ, это идентификация. Четко и ясно понимать, кто проводит операцию и каким образом эту операцию проводит. Если эти новые технологии, которые предлагаются, будь то криптовалюта или какая-то иная, не дают возможность увидеть, значит, она идет вразрез интересов. Если операторы этих технологий предлагают возможности, как выстроить механизм, в ряде стран уже запускаются такие, в частности США там, по криптовалютам, то эти примеры надо рассматривать, изучать, и если они способны запущены быть на территории России, может быть, к ним и надо подойти. Пока мы не нашли. Сегодня на площадке Государственной Думы этот вопрос прорабатывается очень плотно с Генеральной прокуратурой. Мы готовим сейчас записку в правительство по нашей оценке. То есть работа ведется. Но вот сказать, каким образом ее урегулировать до конца, пока не могу. Единственное, говорю, главный принцип – идентификация. Четко и ясно понимать, кто совершает операцию. Спасибо, Олег Владимирович Цепкин. Спасибо, Валентина Ивановна. Уважаемый Юрий Анатольевич, известно, что банки, работая с клиентами, практикуют приостановление или блокировку операций по счетам, а также случаи необоснованного отказа в открытии счетов. Вопрос. Какие в данный момент предусматриваются штрафные санкции для таких банков за причиненный ущерб своим клиентам? Спасибо. Не готов сказать, что санкций пока нет, не знаем. Но вопрос стоит таким образом. Действительно, банкам дано право, это 134 закон, приостанавливать операции, отказываться от проведения счета, если данная операция носит сомнительный характер, и банк считает, что она требует внимания Росфинмониторинга. Это обязательно. В противном случае, как правило, технические вопросы утрясает банк, и если даже информация поступила к нам, то в настоящее время прорабатывается вопрос, чтобы данный клиент был снят с этого мониторинга усиленного. Но я уже говорил, что с 1 января Центральный банк должен был запустить механизм доведения списка отказников до всех финансовых организаций. К сожалению, технически есть вопросы, и, скорее всего, это наступит в первых числах апреля. Значит, ничего страшного мы здесь в этом не видим. Данная ориентировка для других финансовых организаций, банков, есть не что иное, как критерий риска. Обратить внимание на данного клиента. Это основное требование Базельского комитета, это основное требование ФАТ. Знай своего клиента. Просто здесь пытаемся помочь банкам лучше работать со своими клиентами. Спасибо. Олег Александрович Казаковцев, пожалуйста. Спасибо, уважаемая Валентина Ивановна. Вопрос к Юрию Анатольевичу. Юрий Анатольевич, вот в последнее время в прессе было очень много вопросов, что происходит сегодня списание через службу судебных приставов по решениям судей, то есть исполнительные листы и деньги уходят за границу. Вот вопрос, каким образом ваша служба сотрудничает и какие меры будут предприняты, чтобы такого канала легализации денежных средств не было? Ну, я уже частично ответил на этот вопрос. Мы очень плотно работаем и с судебными приставами, и с судом, и с правоохранительными органами, с налоговой службой. И хотел сказать, что вот буквально я пришел с совещания предыдущего на площадке администрации президента. Это рабочая группа по противодействию незаконным финансовым операциям, где специально был посвящен вопрос этой теме. К сожалению, все собравшиеся представители ведомств, министерств пока в полном объеме не нашли ответа на данный вопрос. Хотя я хочу сказать, что мы видим большинство таких операций, мы пытаемся разобраться, но проблема стоит в том, что очень часто это судебное решение других государств, других стран, и наш суд должен согласиться, просто подтвердить процессуально, что не нарушена процедура или не нарушена. И вот здесь мы ищем просто решение. Я думаю, что в ближайшее время решение будет найдено и меры будут приняты, не дающие возможности выводить деньги за рубеж, используя именно этот канал.
Спасибо. Завершили, да, вы? Да, Дмитрий Александрович Шатохин, пожалуйста. Юрий Анатольевич, в прошлом году в июне месяце принимались ряд законодательных актов, связанных с противодействием отмывания доходов, в том числе 115 ФЗ, и внесены изменения, предусматривающие обязанность юрлиц раскрывать информацию о своих бенефициарных владельцах. При этом порядок и сроки представления этой информации, он должен был устанавливаться правительством Российской Федерации. Однако до сих пор это не сделано. В связи с этим вопрос, когда все-таки будет принято постановление правительства об этом, ну и, как вы видите, все-таки порядок и алгоритм предоставления этой информации, какой он, на ваш взгляд, должен быть? Но я хочу сказать, что работа над этим документом ведется, очень плотно ведется. Практически он был готов, но появился указ президента, который определил фактически два органа, которые работают в этом сегменте. Это налоговая служба и Росфинмониторинг, который имеет право запрашивать. И поэтому мы на сегодняшний день как раз совместно с налоговой службой ФНС отрабатываем механизм, который позволил не загружать дополнительно информацией, работой как банки, так и юридических лиц, но в то же время для постановки задач. Я думаю, что где-то в ближайший месяц-полтора эта задача будет решена. Спасибо. Мухарби Магомедов Чульбашев. Спасибо, Валентина Ивановна. Уважаемый Юрий Анатольевич, скажите, пожалуйста, какова оценка вашего ведомства объема вывода за рубеж денежных средств, которые можно оценить как сомнительные операции? Значит, здесь как бы две позиции надо просто сразу понять. Есть незаконные уже, когда действительно мы выходим на цифру, которая близко очень созвучна у нас с Центральным банком, порядка 180 миллиардов. И есть сомнительные операции, которые банки нам сообщают и которые требуют дополнительной информации, дополнительной проверки, доизучения нами. И они, конечно, разнятся. Если говорить о наших сомнительных операциях, которые поступают к нам по всем видам, по всем кодам сомнительных операций, она, конечно, превышает во много раз операции, которые говорит Центральный банк, и которые мы реально подтверждаем. Но это сомнительные операции только по мнению банка, какого-то банка, который нам сообщает. В совокупности же мы выходим на общую цифру где-то порядка 184 миллиардов с Центральным банком. Спасибо. Анатолий Иванович Широков. Уважаемый Юрий Анатольевич, в 2018 году Россию ожидает очередной раунд взаимной оценки со стороны ФАТФ. В связи с этим два вопроса, если позволите. Первый. Какие изменения необходимо внести в действующее законодательство, с вашей точки зрения, чтобы пройти эту проверку с наименьшими проблемами? И второе. С учетом того, что ряд государств уже прошел этап взаимной проверки, какие основные вопросы ожидает Росфинмониторинг? Благодарю вас. Чтобы пройти проверку ФАТ на сегодняшний день, нам нужно в законодательном плане. Ряд вопросов мы уже передали либо в Государственную Думу, либо уже здесь находится у вас в Совете Федерации, но на трех основных я хотел бы обратить внимание. Первое – это криминализация деятельности от реализации оружия массового поражения, так называемого ФРАМУ. Обязательно мы должны сделать, вести у нас, пока не криминализировано. Второе, значит, нам нужно еще раз вернуться к антиотмывочной статье 174 прим, потому что анализ и результаты работы по этой статье показывают, что все-таки недостаточное количество уголовных дел по этому направлению. И третий блок вопросов, это связано с ратификацией Конвенции Совета Европы, связанных с отмыванием, конфискацией, арестом и так далее. Там после этой ратификации повлекут еще ряд решений вопросов, возможно, и в законодательном плане. Вот, пожалуй. Что касается непосредственной деятельности службы и антиотмывочной системы, не законодательно, ФАТ требует соответствия по 11 основным показателям. На сегодняшний день в целом мы считаем, что мы соответствуем. Есть определенная корректировка с другими ведомствами. И в первую очередь это связано с приведением единой статистики. Здесь у нас есть некие разногласия. И я думаю, что тот механизм, который запущен, в том числе на площадке Генеральной прокуратуры, приведения статистики, он даст нам возможность выйти достойно при решении этой задачи. Спасибо. Валерий Петрович Марков.
Уважаемый Юрий Анатольевич, в своем обстоятельном выступлении вы привели немало конкретных примеров в рамках деятельности вашей службы. Но мой вопрос следующего характера. Можете ли вы ответить, каков объем блокировки счетов нашими банковскими учреждениями в рамках противодействия незаконным финансовым операциям и противодействия коррупции, которые рассматриваются, скажем, ими как некие сомнительные операции в рамках 104 закона, и какова доля среди них необоснованных, совершенных в силу определенной некомпетентности работников банков? Ну, я уже называл цифру, что вот те права, которые предоставил 134 закон, в общей сложности где-то порядка 350 тысяч было приостановлено счетов, операций и так далее. В общей сложности я сейчас не готов дать более полную статистику, сколько конкретно счетов. Но примерно, на наш взгляд, где-то процентов около 80 это действительно лица юридические, физические, которые не пришли повторно в банк. То есть реально какая-то была сомнительная операция, и они действительно, банк оценил ее правильно как сомнительную. Возможно, конечно, какие-то и ошибки со стороны конкретных коммерческих банков, и мы получаем заявления от конкретных клиентов, где разбираемся совместно с банками. И если это ошибки, то действительно они снимаются, и никаких последствий для клиента нет. Конкретно цифру, где можно было бы указать, что в результате технических ошибок бизнес понес такой-то ущерб, я, к сожалению, назвать не могу.